Богородице, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна ты в женах и благословен плод чрева твоего. Яко спаса родила еси душ наши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Крестителю Христу всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших. Тебе подадися благодать, молитесь за ны. И ныне, присно и во веки веков, аминь. Молите за ны, святые апостоли, святые все, да избавимся от бед и скорбей. Возбудьте плыя предстатели ко спасу стяжаху. О Твое благо утробие прибегаем, Богородице. Моления наша не презриво обстояний, но от бед избави нас, едино чистая, едино благословенная. О Пресвятая Владычице, Пречистая Дева Богородице, Господа Бога моего Иисуса Христа Мати, припадаю и молю Тися, яко Матери Царевой, предначиная к Тебе недостойное мое сие моление, ежеприемшей, о Мати Царя Небеси и Земли, принеси к Царю Царствующему всех Господу, Сыну Твоему и Богу, и прощение всем согрешениям моим и спроси, житию моему подачи исправления и на кончине от воздушных врагов немятежное пришествие, царствие божественное вход отверстий с ходатайствами, и там райские пищи наслаждения, горнего оного града, вышнего прекрасного Иерусалима веселья и неизреченных того красот, светлости же тресиянного троичного света и сладкого гласа ангельских пений наслаждайтесь, и я же славы и радости наследниками, и святым всем сопричастника сотвори, вся бы можешь, яко Мати Царя Всемогущего, и ныне уба, и зряднее же в час сей, услыши мя всемилостивая Владычице, предстоящая Ти, вонми, Госпоже Царице, молебное пение приносящую Тисице. Взбранни воеводе победительная, яко избавшись от злых, благодарственная, восписуем Ти раби Твоей Богородице, но яко имущая державу непобедимую от всяких нас бед свободи дозовем Ти, радуйся, невесту неневестная. Радуйся, невесту неневестная. Ангел предстатель с небесе послан бы срещи Богородицы, радуйся. И с обесплотным глазом воплощаем Отя зря Господи ужасавшися и стоящий завы к ней таковая. Радуйся, ею же радость воссияет, радуйся, ею же клятва исчезнет, радуйся падшего Адама воззвание, радуйся слез явенных избавление, радуйся высоту неудобо восходимое человеческими помыслы, радуйся глубину неудобо зримое и ангельски мочимо, радуйся, яко еси царево седалище, радуйся, яко носишь и носящего вся, радуйся звездой являющее солнце, радуйся, утроба божественного воплощения, радуйся, ей уже обновляется тварь, радуйся, ей уже поклоняемся Творцу, радуйся, невеста, не невестная. Радуйся, невеста, не невестная.
видящий святая себе в чистоте, глаголит Гаврилу дерзостно: «Преславное Твоего глаза неудобоприятельно души моей является, без семенного обозначатия Рождество, как у глаголюши зовы. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!» Разум недоразумеваемый, разумейте, Дева ищущий, возопик служащему, избаку чисту сыну, как у есть, родитеся мощь рцими. К ней же он речи со страхом, обаче завысице. Радуйся совета неизреченного таиннице, радуйся молчания просящих веру, радуйся чудес Христовых началу, радуйся велению Его главизну, радуйся лестнице небесной, ей жизни Бог, радуйся мости, приводя сущих от земли на небо, радуйся ангелов, многословущее чудо, радуйся бесов, многоплачевное поражение, радуйся свет неизреченно родившая, радуйся ей же, как у нее единого же научившая, радуйся премудрых, превосходящая разум, радуйся верных, озаряющая смыслы, радуйся невесту, не невестная, радуйся невесту, не невестная. Сила Вышнего осени тогда к зачатию браку неискусную, и благоплодное то я ложесна, яко село показа сладкое, всем хотящим жать и спасение, внегда петь и сице. Аллилуйя! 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 Имущий богоприятную деву утробу в остечеку или совете, младенец же он, и я обе познав сия целование, радовавшися, и грань мне ко песнь его пияшек Богородице, радуйся отрасли неувядаемые разго, радуйся плода бессмертного стяжания, радуйся делателя делающая человеколюбца, радуйся садителя жизни нашей яросшая, радуйся нивы растящие многоплодие щедрот, радуйся трапеза носящие обилие очищений, радуйся яко рай пищный процветающий, радуйся, яко пристанище душам готовиши, радуйся приятной молитве кадило, радуйся всего мира очищение, радуйся Божие ко смертным благоволение, радуйся смертных Богу дерзновение, радуйся невесту, не невестная, радуйся невесту, не невестная. Бурю внутрь имей, помышлений сомнительных, целомудренный Иосиф, смятейся, к тебе зря не брачней, и брака украдованную помышляй непорочная, увидев же твое зачатие Духа Святой речи. Аллилуйя! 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 Слышишь о пастыре ангелов, поющих плотское Христово пришествие, и текши, яко к пастырю, видят сего, яко агнца непорочного чреве Марии не упасшася, юже поюще реша. Радуйся, агнца и пастыря мати, радуйся, дворе словесных овет, радуйся, невидимых врагов мучения, радуйся, райских дверей отверзения, радуйся, яко небесное срадуйся земным, радуйся, яко земная сликовствует небесным, радуйся, апостолов немолчная уста, радуйся, страстотерпцев непобедимая дерзости, радуйся, твердое вероутверждение, радуйся, светлое благодать и познание, радуйся, ей уже обнажися ад, радуйся, ей уже облекохомся славою, радуйся, невесту, не невестная, радуйся, невесту, не невестная. Боготечную звезду узревшего свиту, я последовавши зари, и яко светильник держащую, то испытаху крепкого царя, и достигши непостижимого, возрадовавшися ему пьюще. Аллилуйя! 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 Видишь, отрацы халдейсти на руку девичью, создавшего руками человеки, и владыка, разумевающий его, ащий раби прият зрак, подчашися дарами послужите ему и возопите благословенней. Радуйся, звезды незаходимые мати,
радуйся заре таинственного дне, радуйся прелести печь угасившая, радуйся Троице таинники просвещающая, радуйся мучителя бесчеловечного, изметающая от начальства, радуйся Господа человеколюбца, показавшая Христа, радуйся варварского, избавляющая служения, радуйся темение, изымающая дел, радуйся огня поклонения, угасившая, радуйся пламени страстей, изменяющая, радуйся верных наставницы целомудрия, радуйся всех родов веселье, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Проповедницы богоносней, бывшей во Лсви, возвратившейся в Вавилон, скончавшей твои пророчества и проповедавшей тебя Христа всем, оставившей Ирода, якобы и словяща, не ведуща петь, аллилуйя, аллилуйя. Воссиял и во Египте просвещение истины, отгнал и сил лжи тьму, и далибо Его спаси нетерпящей Твоей я крепости подоша, сих же избавшиеся в опиях от Богородицы. Радуйся исправление человеков, радуйся ниспадение бесов, радуйся прелести державу поправшая, радуйся идольскую лесть обличившая, радуйся море потопившее фараона мысленного, радуйся каменю напоивший жаждущие жизни, радуйся огненной столпе, наставляя сущие во тьме, радуйся по крови мир решивший облака, радуйся пищи манны приемницы, радуйся сладости святые служительницы, радуйся земли обетования, радуйся из нее же течет мед и млеко, радуйся невесто, не невестная, радуйся невесто, не невестная. Хотящую Симеону от нынешнего века представитеся прелестного, вдался и сие ко младенец тому, но познался и сие ему и Бог совершенный, тем же удивися твоей неизреченней премудрости зовый. Аллилуйя! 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 Новую показа тварь явлься зеждитель нам от него бывшим, из бессеменные прозяб утробы, и сохранив ю, яко же бенетлену, да чудо видящего споим ю опиюще. Радуйся цвете нетления, радуйся венче воздержания, радуйся воскресение образа блистающая, радуйся ангельское житие являющая, радуйся древо светлоплодовитое, от него же питаются верни, радуйся древо благосеннолиственное, им же покрываются мнози, радуйся во чреве носящее избавителя плененным, радуйся росшее наставника заблудшим, радуйся судьи праведного умоления, радуйся многих согрешений прощения, радуйся одежда ноги дерзновения, радуйся любые всякое желание побеждающая, радуйся невесто, не невестная, радуйся невесто, не невестная. Странное Рождество видевши, устранимся мира, умно небеса приложи, сего бы ради высокий Бог на земле явися смиренный человек, хотя привлещи к высоте тому вопиющая. Аллилуйя! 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 Весь бы в нижних и вышних никак уже отступи не описанное слово, снисхождение бы божественное, неприхождение же местное бысть, и Рождество от Девы богоприятное, слышащее сия. Радуйся Бога невместимого вместилище, радуйся честного таинства двери, радуйся неверных сомнительное слышание, радуйся верных известное похвало, радуйся колеснице пресвятая сущего на херувимих, радуйся селение преславное сущего на серафимих, радуйся противное в тожде собравшая, радуйся девство и Рождество сочетавшая, радуйся ею же разрешися преступление, радуйся ею же отверзися рай, радуйся ключу Царствия Христова, радуйся надежда благ вечных, радуйся невесто, не невестная, радуйся невесто.
всякое естество ангельское, удивися великому Твоего во человечение делу, неприступного бо, яко Бога зряще всем преступного человека, нам убос пребывающая, слышаща же от всех. Аллилуйя! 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 Витие многовещанные, яко рыбы безгласные, видимо Тебе, Богородице, недоумевают бо глаголати, еже какое дело пребываешь и родить возмогла еси, мы же таинству удивящееся верного пьем. Радуйся премудрости Божией, приятелище, радуйся промышлении Его сокровище, радуйся любомудрой, немудрой являющая, радуйся хитрословесная, бессловесная, обличающая, радуйся, яко обуяша люди взыскатели, радуйся, яко ведоша баснотворцы, радуйся, афинейское плетение растерзающая, радуйся, рыбарские мрежи исполняющая, радуйся, из глубины неведения извлачающая, радуйся, многие в разуме просвещающая, радуйся, кораблю хотящих спастися, радуйся, пристанище житейских плаваний, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Спасти хотя мир, и же всех украситель к сему самообетован прииде, и пастырь сый, яко Бог нас ради явися по нам человек, подобным бо подобное призвав, яко Бог слышит. Аллилуйя! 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 Стенаяся девам, Богородица Деву, и всем к Тебе прибегающим, ибо небесе и земли Творец устроит Тебя пречистая, вселься во утробе Твоей, и вся приглашать и Тебе научив. Радуйся, столпе девства, радуйся, дверь спасения, радуйся, начальница мысленного наздания, радуйся, подательница божественные благости, радуйся, Ты, бо обновила еси зачатое студно, радуйся, Ты, бо наказала еси окраденное умом, радуйся, тлителя смыслов упражняющая, радуйся, сеятеля чистоты рожшая, радуйся, чертоже бессеменного уневещения, радуйся, верных Господеве сочетавшая, радуйся, добрым младопитательнице девам, радуйся, невестокрасительнице душ святых, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Пение всякое побеждается, спрострейтесь чащееся ко множеству многих щедрот Твоих, равночисленные бо песка песни аще приносим Ти, Царю святый, ничтоже совершаем достойно, я же дал еси нам Тебе вопиющим. Аллилуйя! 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 Святоприемную свящу сущим, во тьме явшуюся зрим святую Деву, невещественный, бо вжигающий огонь, наставляет к разуму божественному вся, зарею ум просвещающая, званием же почитаемое сими. Радуйся, луче умного солнца, радуйся, светило незаходимого света, радуйся, молнии души просвещающая, радуйся, яко гром враги устрашающая, радуйся, яко многоцветлое усеиваешь и просвещение, радуйся, яко многотекущую источаешь реку, радуйся, купели живописующая образ, радуйся, греховную отъемлющая скверну, радуйся, бани омывающая совесть, радуйся, чаши черплющая радость, радуйся, обоняние Христова благоухания, радуйся, животе тайного веселья, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Благодать дать и восхотев долгов древних, всех долгов решитель человеком, прииде собою к отшедшим такой благодати, и раздрав рукописание, слышит от всех сице. Аллилуйя! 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 По
поющее Твое Рождество, хвалим Тебя все, яко одушевленный храм Богородицы. В Твоей бо вселився утробе содержай вся рукою Господь. Освети, прослави, научи вопить Тебе всех. Радуйся, селение Бога и Слова, радуйся, святая святых большая, радуйся, ковчеже позлощенный духом, радуйся, сокровище живота неистощимое, радуйся, честные венчи царей благочестивых, радуйся, честная похвалу иерею благоговейных, радуйся, церкви непоколебимой столпе, радуйся, царствие нерушимое стено, радуйся, ей уже воздвижутся победы, радуйся, ей уже не спадают врази, радуйся, тело моего врачевание, радуйся, души моей я спасение, радуйся, невесто неневестная, радуйся, невесто неневестная. О Всепетая Мать, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемши приношение от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя! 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 О Всепетая Мать, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемши приношение от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя! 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 О Всепетая Мать, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемши приношение от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя! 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 Ангел-предстатель с небесе послан быть, трещи Богородице, радуйся! И со бесплотным глазом воплощаем от тебя зря Господи ужасашися, и стояши зовы к ней таковая. Радуйся, ей уже радость воссияет, радуйся, ей уже клятва исчезнет. Радуйся, падшего Адамова звание, радуйся, след зъявенных избавление, радуйся, высоту неудобо восходимое человеческими помыслы, радуйся, глубину неудобозримо и ангельским очима, радуйся, яко еси царево седалище, радуйся, яко носишь и носящего вся, радуйся, звездой являющее солнце, радуйся, утроба божественного воплощения, радуйся, ей уже обновляется тварь, радуйся, ей уже поклоняемся Творцу, радуйся, невесто неневестная, радуйся, невесто неневестная. Взбранней воеводе победительная, яко избавшися от злых, благодарственная, восписуем те раби Твои Богородице, но яко имущая державу непобедимую от всяких нас бед свободи да зовем Ти. Радуйся, невесто неневестная. Радуйся, невесто неневестная. Прими все благомощное, пречистое, Госпожи Владычице Богородительнице, сия честные дары Тебе едини прикладные от нас, недостойных рабов Твоих, от всех родов избранная, всех тварей небесных и земных высшая явшаяся. Понеже бо Тебе ради быть Господь сил с нами, и Тобою Сына Божия по знахам и с подобихом вся святого тела Его и пречистые крови Его. Тем же блаженной си вроде родов Богоблаженная, Херувимов светлейший и Серафимов честнейший сущая. И ныне Всепетая Пресвятая Богородица, непрестай молящаяся о нас, недостойных рабех Твоих, еже избавитеся нам от всякого совета лукавого и от всякого обстояния, и сохранитеся нам неврежденным от всякого ядовитого прилога дьявольского. Но даже до конца молитвами Твоими несужденных нас соблюди, яко до Твоим заступлением и помощью спасаемы. Славу, хвалу, благодарение и поклонение за вся в Троице единому Богу и всех Создателю высылаем,
ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ангела-хранителя! Богом! Спасибо!